Меня зовут Александр. Мы живем в коттеджном поселке Колдовское озеро. Мы заказали камин в компании «Печной царь». Вот видите, камин, он только что собран, уже полностью под ключ и горит огонь. Заказывали мы, это называется топка модели Astor 700S, и мы заказывали также облицовку Мадейра. Были сложности. Облицовка пришла так, что топка с трудом помещалась в эту облицовку. Но совместными усилиями моими инженеров и монтажников эти все трудности удалось преодолеть. В результате я могу сказать, что никаких претензий к монтажу этого изделия у меня нет. Большое спасибо.